упоминании слова «слесарь» в голове сразу возникает человек, выполняющий механическую работу. В его руках нередко можно снять такие инструменты, как отвертка, гаечный ключ или бухгалтер. Ему приходится работать с этими инструментами ежедневно, так как он сталкивается с огромным количеством разнообразного оборудования. Приходя на предприятие, в глаза сразу бросается огромное количество датчиков и измерительных приспособлений автоматической техники, благодаря которым, вне зависимости от сферы деятельности предприятия, работники могут контролировать и управлять технологическим процессом. Умение работать молотком и отверткой – это не все, что должен уметь слесарь КПА. Также он должен хорошо владеть мультиметром, чтобы измерять сопротивление и напряжение тока в электроцепях, проводить пайку с разнообразными количествами припоев, а также собирать схемы разной сложности и проводить по ним монтаж. Эта профессия тесно связана с электромонтером по обслуживанию и ремонту электрооборудования. Электромонтер занимается ремонтом и техническим обслуживанием систем электроснабжения, электрооборудования электрических двигателей и осветительных электросистем. Но прежде чем начать работать, он должен знать базовые законы электротехники, основы электроники и электродвигателей, а также навыки монтажа и эксплуатации бытового электрооборудования. Но также существует ряд заболеваний, из-за которых работа электромонтером и слесарем КПА невозможна, такие как потеря зрения, потеря слуха, координации, цветоразличия, а также заболевания опорно-двигательной системы. На данном стенде изображена электрическая схема с двумя лампами накаливания. Соблюдение ТБ. Собирать электрическую цепь можно только при отключенном источнике и в точном соответствии со схемой. Работать только исправным электромонтажным инструментом с изолированными ручками. Согласно правилу техники безопасности, при монтаже и подключении одноклавишных и двухклавишного прибора сводится к следующим предупредительным мерам. Перед началом работ в линии электропроводки обязательно отключить вводного автомата или прибора защиты, то есть источника питания. Прежде чем прикасаться к оголенным концам рабочих проводников, необходимо еще раз убедиться в отсутствии фазного напряжения на них. Для этого следует воспользоваться простейшим инструментом – индикаторной отверткой. При работе с уже установленной распределительной коробкой, вне зависимости от того, включен автомат или нет, нужно еще раз убедиться в отсутствии напряжения 220 вольт на ее контактах. Перед установкой нового распределительной коробки следует определиться с точным местом установки. При этом, исходя из предусмотренного требования, согласно которому любые отводы от нее делаются только под прямыми углами. Поэтому линия возможной прокладки проводов от кабелей может пролегать только строго вертикально, вверх или вниз. Монтаж выключателя вполне по силам не специалисту, владеющему приемами работы с отверткой. А сейчас мы вам покажем, как подключается электроустановочное изделие Skix. Берем выключатель. Разбираем. Мы снимаем изоляцию вот таким инструментом для снятия изоляции. Ладно. Так, сейчас я вам покажу. Надо, чтобы контакты вот так не торчали. Для этого мы берем бокорезы и снимаем половину. Вот так должно выглядеть.
подключаем выключатель наш. Откручиваем контакт. Вставляем его и затягиваем. Все, плотно держится. И также внизу. Вставляем. Плотно затягиваем. Все держится. Теперь собираем ее. Вставляем клавиши. Мы подключили с вами выключатель. Сейчас будем подключать розетку. Для этого мы берем также два провода и зачищаем их. Но перед этим, после этого, мы делаем окольцование. Откручиваем болты. Надеваем колечко на болт и закручиваем. И также с другой стороны. У нас на розетку подается фаза и 0. Также берем болтик, надеваем и закручиваем. Все. Мы с вами подключили розетку. И мы уже заранее подключили лампочку, а именно цоколь. Также делаем колечки и подключаем, затягиваем. Ставим пазы. И закручиваем. Вот мы и подключили сами электроустановочный прибор. Каждый слесарь по контролю за измерительным прибором должен владеть знаниями о электромонтажных соединениях, таких как электрическая схема освещения с лампами накаливания. В электрической схеме освещения соединение в распаечной коробке происходит посредством клемников. Но если присутствует скрутка, то для лучшего контакта используется спайка.